Прямая связь в прямом эфире на ТНВ. Ресторан-бар «Мангал Стейкхаус». Прошу. На первый взгляд обычный торговый центр в Менделеевске. На втором этаже уютное кафе, на первом мебельный магазин. Есть дымная станция. Недавно съехал магазин сантехники, теперь ищут арендатора. Вы, наверное, спросите, а что тут удивительного? А вот что. В 2011 году как закрыли автовокзал, так и не было. И всегда эта проблема выставлялась одной из самых важных для города. 20 февраля 2017 года премьер-министр Татарстана Алексей Песошин открыл в этом здании так нужный городу социальный объект – автовокзал. Был зал ожидания, касса, туалет. Сравните с годом 2018. То из черного хода поднимается вокзал, спрашивает, то сюда поднимается, везде ищет вокзал. Солига арендует весь второй этаж. Кафе фактически выполняет функции вокзала – дать возможность согреться и укрыться от непогоды. И сейчас, когда дождь, то что-то я же их на улице не выгоню. Все люди ждут, стоят на улице, пока автобус подойдет к своему расписанию. Спускаемся на первый этаж, скажем так, вокзала. Здесь магазин корпусной мебели на заказ, а продавец на общественных началах выполняет функции администратора вокзала. А что распечатали? Расскажите нам. Расписание? Просто касса здесь рядом находилась. А точнее, за стеной. Продавец Инга Гредина приглашает нас посмотреть помещение автовокзала на момент закрытия. Касса стояла вот здесь за углом, небольшая такая. Кстати, автовокзал обслуживал и пассажиров, ожидающих электричку и поезд. Ведь здание расположено около железнодорожной станции. Исмагил сейчас работает на рейсе Менделеевск-Набережные Челны. Все продажи билетов теперь только в автобусе. Мужчина уверен, что открыть вокзал надо. Автотранспортное предприятие аренду не вытянут. Без казанской дотации или откуда-то дотация должна быть. Жители возмущены. Вокзал в любом случае нужен. Раз его открыли, значит, под него были выделены средства какие-то, понимаете, целевые. А получается сейчас так, что он используется не по назначению, это здание. Почему закрылся вокзал и будет ли он возрожден? С этим вопросом мы обратились к главе района Валерию Чершинцеву. Но в конечном итоге отвечать пришлось первому заместителю руководителя исполкома. Скажите, пожалуйста, почему такая ситуация получилась, что автовокзал закрылся? Его же в торжественной обстановке премьер-министр открыл. Остановим. Ильдар Сафин просит на время прервать съемку. В исполкоме он человек новый, пришел в августе. На вопросы, была продана или отдана в аренду земля, на которой стоит вокзал, кто хозяин здания или оно в аренде, мы не получили точный ответ. Собственник – это частное лицо. Никаких проблем, никаких по организации выделения помещения не имеет со стороны собственника. У нас есть проблема по обслуживанию. Это коммунальные услуги. Есть вопросы, касающие обслуживающего персонала. Какова цена вопроса? Узнаем по телефону, который указан в объявлении на здании. Где магазин сантехники, да? Вы вот это сдаете площадь? Ну да, там же 200 квадратов. Если все брать, начало 300 рублей одного за 3 месяца, потом по 400 рублей будет. Получается, аренда помещения, которое нам показывала продавец мебели Инга Гредина, а это 30 квадратных метров, станет в 12 тысяч рублей. Еще 2 сотрудника, примерно 40 тысяч рублей. Плюс коммунальные расходы, около 2 тысяч. Итого 54 тысячи. Возникает вопрос, неужели в бюджете района нельзя было заложить эти расходы? Или найти спонсоров? А может, здесь дело в другом? Частное лицо построило здание в одном из удачных мест города, почти центр. Удалось ли бы это сделать без идеи вокзала? И вопросов к этой схеме и не было бы, если бы вокзал продолжал действовать. Кстати, даже если финансирование руководство района найдет, то соблюсти даже минимальные стандарты к автовокзалам и станциям Министерства транспорта России на 30 квадратных метрах будет невозможно. Нужно освободить от магазинов весь первый этаж. 29 сентября здесь, в Елабуге, состоялось открытие новой автостанции. Вот на этом самом месте прошла торжественная церемония. Перерезали красную ленточку. Мы решили проверить, как работает автостанция. Что мы видим? Дверь заперта, хотя с момента открытия прошло всего 4 дня. Вместе с активистами ОНФ мы были в Елабуге в среду. Планируем направить в руководство республики предложение на то, чтобы они обратили внимание на данную проблему, поскольку общественный транспорт начал функционировать, но не во всех муниципальных районах имеется наличие автовокзала или автостанции. Это очень большая проблема для людей, социальная проблема.
В пресс-службе Министерства транспорта от интервью на камеру отказались и удивились, что новый автовокзал уже не работает. Дали письменный ответ. Вокзалы находятся не на балансе государства. Цитата. В соответствии с федеральным законом создание условий для предоставления транспортных услуг населению относится к компетенции органов местного самоуправления. Но автобусы здесь не останавливаются. Нет, у нас вообще автобус нет. И на десерт. Мы в Тюлячах. По адресу Ленина, 71А, расположен только магазин. Хотя, согласно приказу Минтранса 454 от 11 сентября 2018 года, здесь должна быть остановка. По другому приказу номер 518 от 2017 года остановка значится у дома номер 31. Ни по тому, ни по другому адресу, по факту, мы не обнаружили ни остановочных пунктов, ни автостанций. Межгород нет, не ходит уже давно. Остановку в Тюлячах мы все же нашли, но не там, где написано на бумаге. Местный житель Александр отмечает, это скорее местный памятник. Междугородних автобусов он здесь уже давно не видел. Интересуемся, как добирается до Казани. На машинах или на такси, на попутках. Вопросы, кому принадлежат автовокзалы, по каким причинам не работают и кто должен их контролировать, так и остались без ответа. Надеемся, ответ поступит. Если безопасность пассажиров – вопрос не второстепенный. Сергей Темляков, Андрей Мохов. 7 дней. Главные новости республики на ТНВ.